На деревьях листва пожелтела, на дворе уж темно в 6 часов, в парке площадь совсем опустела, и не слышно здесь больше басов. Осень к нам возвратилась обычно, как бы просто зашла погулять, все раскрасила так мозаично, стала с веток листву удалять. Отчего же всем нравится лето, если осень красива во всем? Видно, те заблуждаются в этом или просто прошли под дождем. Да, мне нравится дождь и туманы, необычной природы пейзаж, у окна почитавши романы или просто рисунок создашь. Осень часто капризна бывает и нередко нас ставит в тупик, то теплее всех нас одевает, то раздевает нас вмиг. Нравится осень своей желтизною, капризной погодой своей, и под зонтом прогуляться с женою, любимой подругой моей. Вместе прошли мы и зиму, и лето, Кавказ, и Россию, и Крым. Так пролетели года, как ракета, растаявши в небе, как дым.